Нашу позицию уже там, там же, уже там, где мы закрепились, разбили. Мы идем туда и попадаем под снайперский огонь. И там сразу двоих наших снайпер снял. Русские. Они были уже на шестом участке. Получается. И там вот мы встретились в бою, так сказать, уже. Вот, может, час, где-то с ними калашматились. И так получилось, что мы начали отступать все равно к нашим. Вот почти у нас получилось. И я 300. Вот у меня 4 пули сразу. Я 6 января 22 года подписал контракт с ТРО, с бригадой ТРО. Вот. И 24 числа в 4 часа утра нас поднимают по тревоге приезжаем в 5 часов уже в часть, слышно уже взрывы за городом. Дома остаются да, жена, бабушка. Жена у меня уже была в положении. И вот как раз таки все началось, было слышно. Сначала бабахнули а, станция, у нас была радиолокация поняли в Мариуполе. Вот туда ракета попала. Вот мы прям это видели. И мы так знаете, смотрим там разбили колонну, там разбили колонну. Мы такие, блин, давайте, пацаны, давайте, кто как не мы. У нас на тот момент еще даже не было оружия, понимаете, потому что а, январь месяц, э, часть только создалась. Мы в другом месте уже получаем оружие, там, переехали на нас гвардию, тоже это Мариупольский 3057. Сразу нас поставили на постмост, это мост, который соединяет левый и правый берег. С постмоста отправили на завод «Азовсталь», там был, ну, я не могу назвать это бункер, да, там, где наш ТРО у находилось. Это был обычный подвал. Я был на должности э, стрелок роты КДБ, это контрдиверсионная борьба. борьба. И нас поднимают в нашу группу, ну, она как СТРО самая, знаете, такая была духовитая. А рота создалась тогда, когда часть начала развертываться. То есть, как началась война, вот создалась вот эта рота там были такие пацаны духовитые. Все молодые были. Вот у нас в нашем взводе были все духовитые пацаны. Духовитые это значит, если надо, он сделает. Просто, знаете, такая злость внутри была на самом деле. И мы никогда не понимали, почему на нас напали. И что их мотивирует. Нас мотивирует мы дома. Мы никуда не идем, мы никуда не, мы никуда не собирались идти. Они к нам пришли. самолет как у себя дома летает. И ты ничего сделать ему не можешь. Это как мышка, понимаете, то прячешься, найдет или не найдет. Такое слышно. Куда упала? Фух, слава богу, не по мне. Было такое, рядом приземлялись, прям вот дом пятиэтажный. И вот рядом с ним прям такая воронка была огромная. Много детям, конечно, мы тоже помогали. Еда, да, заканчиваешь же. А у нас хоть доступ какой-то был, там раздавали мы вот так вот с руку. Понимаете? То есть там не было прям того количества, чтобы хватило на все. Были мы на наблюдательном посту, и там был столочек. Ходила семья, воду набирала. Вот как раз к этому роднику. И так получилось, попали под минометный обстрел. Девочки маленькой ноги перебило. Старший хлопчик получил осколочное ранение. Мама тоже получила осколочное. И она, но ну, не ходили, знаете, потому что осколочек там ногу залетит. но ну, не критично. Они поднимаются к нам на пост и а говорят, там дочка осталась. Ну что, пошли за дочкой. И мы ее не нашли. Искали, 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 искали. Тоже же миномет, вот просто там небольшой квадрат, на самом деле. Эти, там, три улочки тут и гаражи идут. Я туда этот миномет шпарил. Но мы не нашли девочку. 27 марта я попросил, чтобы меня аргировали на завод, на завстали. И там целую нашу группу, 5-6 человек, поменяли. Мы приехали туда, и мы все хотели сходить домой. И знаете, так идем. А вокруг все горит. Потом смотрим, наш лежит наш 200-й. А со мной медик и шел. Мы, то есть, мы все на туда, на лечу не К нему только наклоняется. И тут пули в спину. Мы забежали вдвоем в подъезд. А медик остался возле пацана, который погиб. Мы начали отстреливаться. Мы с собой не рацию уж не брали, понимаете. Мы шли чисто с сумку отдать и сказать, что все хорошо, мы живы, там, держись. Но мы туда так и не дошли. Вот это мы попали в перестрелку, начали отстреливаться. Затянули э, парня, который погиб. Взяли у него документы, забрали оружие, пистолет цепочку сняли, там, где жетон, и отдали уже в штаб. Ты нам 18 -го числа говорят, надо усилить пацанов. нас тогда и шло где-то человек 30, наверное усиление потому что там такой знаете в фланг был тяжелый там постоянно были потери то есть если у нас это э, дома были пятиэтажные знаете там хоть какая-то стеночка есть можно там знаете ну, укрыться где-то что-то а там частные дома то есть одно попадание в дом все знаете такая полная дезориентация на самом деле была то есть вот я сам с Мариуполя да а я не понимал где я нахожусь это Вообще ну, полная разруха. Во-первых, вот такой вот день проходит, ты вот так глаза по ну, вот так разворачиваешься, а уже опять все по-другому. Нашу позицию уже там, там же, уже, там, где мы закрепились, разбили. Мы приняли решение, короче, вечером поменять место положение наше. Мы идем туда и попадаем под снайперский огонь. И там сразу двоих наших снайперов снял были молодые пацаны-срочники русские, они были уже на шестом участке, получается, и там вот, мы встретились в бою, так сказать, уже вот. Портфель с гранатами у нас был. Целый портфель, да, был гранат. Может, час где-то с ними калашматились. И так получилось, что мы начали отступать все равно к нашим. Ну, то есть, начали их вот так с краю обходить. Мы почти, вот почти у нас получилось. И получилось так, что нам из пяти человек 3-300 были. И я 300. Вот у меня 4 пули сразу. Ну, знаете, да, такое, ну, ну, у меня был стимул, как мне, знаете, я к жене приезжал еще в начале войны. Она стоит, плачет, говорит, бросай оружие. Мы поехали, мы поедем там в село, к Я говорю, все будет хорошо, не переживай. И мне на меня целует и говорит, только не герой И получается, мы вот были, уже почти их обошли, и как раз прилетела... Прилетела так, я даже не понял, откуда. Знаете, вот прилетела, и ты не понимаешь, откуда. Ну, пух, там, турникет себе наложил быстренько. Ну, самое тяжелое, это, конечно, вот нога, икра там прям аж ногу разорвала сильно. Все, скинул уже автомат, скинул бронежилет, портфель скинул, каску скинул, уже все, и уже пошел на легком. И прошли мы, наверное, наверное метров 200, и мы выходим, а там их просто куча. Знаете, как саранча бегают. А домам лазят, по этажам, вот видно в окнах. Один говорит, стоять, второй лежать, третий раздеться, четвертый сидеть, молчать. Ну, если честно, никакого у меня, вот лично у меня никакого страха не было. И полное, знаете, как э, непонятно, ну как непонятно, что дальше. У меня была флиска, и вот тут была фамилия моя Москва. Русский. Ходит, говорит, Лянь, о, Москва, ха-ха-ха короче. И с содрал, и себе на шлем, короче, прилепил. Сам он с Москвы, за города Москва. Вот, и себе прилепил. Мариуполь это как крепость была, которая стянула на себя очень большие силы со всех сторон. Очень большие. И благодаря пацанам, которые и погибли, и которые живы, которые сейчас до сих пор в плену сидят. есть Украина. И вот, Запорожье. Днепр, А этого всего могло бы не быть просто. Вот если бы мы отступили за города и все. Вот в плену больше всего хочется есть. Потому что дают такую еду, но ну, она отвратительная. Собаки, правда, лучше. Вот, знаете, дворняшки там пытаются чего-то нас кормили. Давали еды так, чтобы ты вот ну, не умер. Типа, за кого ты воевал? Я говорю, за своих, Что у тебя в паспорте не написано? Я говорю, украинец. Они мне говорят, нет такой нации. Я говорю, ну, значит, ну, если написали, я говорю, значит, так и есть. Ну, типа, есть такая нация. За кого воевал? я за дом воевал, я дом был. Ну, и там уже получалось за то, что я вот это говорил. Но от своего мнения я тоже никуда не уходил, знаете. Да я хотел просто выжить, и все, у меня жена была беременна, родила уже. И вот я как бы ждал этого момента, когда я отсюда выйду. Она выехала с Мариуполя. Uh -huh. в, в, в Волновахский район, село у них там родители. Ну, практически все время у родителей там рожала в Мариуполе. Я приехал, получается, Еленовку уже позже всех, кто а, сдавался с Азовстали. Любое передвижение с какой-то колонии, ты думаешь, что это домой. Но не всегда так оно получалось. Летишь куда-то, принимают, бьют, потом меняют тебя куда-то, дальше перенаправляют, опять там, опять приемка, опять бьют, опять допросы все. И вот, знаете, там уже Семь месяцев прошло, и они все равно что хотели узнать еще, еще, я, я уж уже ничего не знаю. Я вот на обмен приехал, синий был, ребра синие, били, и в самолете, когда мы летели, били. Ну, в Таганроге, конечно, это вот вообще там много пацанов, которые сидят, надо быстрее их доставать, потому что пацанам реально там не сладко. Я очень рад был видеть своих товарищей. Для меня это, знаете, было, мы чувствовали себя как люди. Мы могли сигарету закурить, мы могли просто пройтись. Нас не бьют, мы можем глаза открыть, знаете, такие элементарные вещи, которые для обычного человека это кажется. Ну, я на это даже внимания не обращаю. А там, там ты семь вот месяцев ты переосмысливаешь вообще всю жизнь полностью. Я свою дочку увидела. Ей было уже 7 месяцев. Я смотрю, это копия, вот копия моя, знаете. Класс популярный, Добрый, Добрый, вам, дядь, Добрый. Добрый. Это Добрый. для вас. Да, это, знаете, как медовый месяц для нас. Да, вот мы расписали с женой, но служба, реабилитация, операция, Опять реабилитация. Если это как-то кружится-кружится, и вот э, такая возможность у нас появилась вместе с семьей съездить. Классно. Отдохнуть, провести время вместе. Все вот эти военные, которые обороняли город. Вот это, наверное, вот это сердце из тысячи маленьких-маленьких частичек. Это не получилось. Так получилось. Я думаю, такая поддержка необходима абсолютно каждому. Абсолютно каждому. И то, что Ренат Ахметов это делает, это... Но большой ему плюс, правда, мы ставим большой-большой плюс. И помощь, то, что он оказывает людям и гражданским. Надеюсь, скоро вернется в город, и там он будет уже оказывать более глубокую помощь нашему городу.